Всем привет, с вами Ангелина и я, Ваня. Да будь здоров, а! Мне смешно. Он чихает уже так почти полчаса. Давай. Тоже снимает видео. Возле окна стоит, занял место и не хочет мне даже давать место. Я сейчас тебя убью. Это из-за света. Света. Будь здоров. Мне смешно. У бабушки старенькой тут много посуды. Да, Вань? Я вам не могу показать, сколько это посуды. Ну, нет! Только не чихай. Мне кажется, то, что он... Да ты что, издеваешься? Он как будто издевается, я вам реально говорю. Не трогай это. Какую-то грязь нашел возле цветов. Нет, не. Не надо. Нет! Ну, в общем, мы сейчас тут веселимся. Ну ладно, всем пока. Пока-пока. Апчи!